Так, есть вот такая установа Крайсхаус. Это местный, ну, типа муниципалитет. Вот сегодня я был в них и пытал за перспективы жизни в Германии. То есть, что треба, чтобы, например, остаться здесь? Первое. Это параграф 18А. Это для квалифицированного. Робітника, тобто, не там, водія, не грузчика, е, коротше, не те, е, не та професія, яку можна просто взяти і замінити. Е, і, собственно, По ньому по 18а ти можеш залишатися тільки, пожалуйста, дай нам документи, що ти пройшов обучення. Так як в Германії сюрприз е, практично всі люди працюють по дипломам. Тому що в них дуальне образовання, И І прикол в тому, що ти навчаєшся днем, а вечором працюєш. І коли ти, получается, випускаєшся із університету, ну звідки там, там, ще фактично підтвердження того, що якийсь -то роботодавець або де ти там працював після навчання, Навчив тебе ну, цієї роботи. Коротше, якщо ти виходиш е, після університету умовним електриком або автоматчиком, або ще там кимось, це значить, що ти вже відпрацював е, типу, на роботі і в тебе немає ну, умовних двоєк. Це значить, що тебе можна брати на роботу, у тебе вже є досвід. Блін, що дуже крута, схема, звісно, великолепна. Вообще, в Германії здесь очень много крутих вещей. Да, так вот, э, мой диплом в данном выпадку электрик. Те, что я не працював по нему типа ни дня, и такие, ну, э, ты приноси диплом, и мы посмотрим, и, если что, будем там, найдешь себе работу, и пойдешь типа работать. Это первый вариант. Ну, то есть, хочешь, залишайся электриком. Второй вариант. 18b. Это образование, которое ты получил в результате переобучения. То есть, например, в тебя диплом этого электрика но переучился ты на программиста но тоже им треба Типа програмістка, какую-то бумажку. Вони всі, до прикладу, я їм кажу, у мене 13 лет опитування роботи програмістом. А вони такі, покажи бумажку. Я кажу, у мене тільки там, профіль на LinkedIn і куча опитування. Вони такі, хорошо, покажи бумажку. Я говорю, хорошо говорю. А письмо від роботодавця вам там прошлого вам подойдете, Они такі да, нормально буде. Я кажу, як ви узнаєте, що письмо, яке прийшло, ну тобто, що я вам передав, це від роботодавця. Они такие, ну, там что-то помялись, помялись, короче, ну, типа того, что, возможно, такое прокатит. А, либо вот это обучение а, с подтверждением опыта. Но они на самом деле сами дуже, короче, знают эту всю историю, если без диплома. Дальше, 19C. Это а, какие-то типа выдающиеся люди. Ну, топ, то C вот там ученые, там верченые и прочее. Это ну, не дуже там подходит, але это вот какие-то там музыканты, я так понимаю, или еще кто-то, ну короче, те, что не подходит под э, прям рабочий рабочий, по хотя 19 c это тоже рабочий. А, параграф 18G это blow card. это а, практически для кодерів одна з типа най крутейших опций, потому что, ну, ты можешь работать, можешь э, потом в ЕС переезжать, тут независимости от чего, прибывать в Германии. Вот. А рабочие параграфы привязаны к работодателю, пока ты работаешь, у тебя он есть. Э, допустим, переходишь на какие-то другие параграфы, ну то есть легализируешься уже по факту. То есть ты тут живешь, но как только статус закончится, если ты не перешел, ну нету такого, как в Украине, а вообще ну, был на 24-м, ну давайте оставим там или еще. Нет, такое не прокатит здесь. Все, только закончился статус, все поехали домой, кто пробывает здесь неофициально. Ну или у кого закончился а, разрешение на пребывание. А, об этом трошки дальше. Так вот, все эти параграфы, а, в принципе, они завязаны только на одном, это что в тебе мае быть работодатель немецкий. Имеется в виду, что тут в Немечине тебе нужно найти работодавца, который тебе обеспечит рабочее место. И тогда ты сюда приходишь, у тебя есть контракт. То есть по контракту вообще без проблем, судя по всему, ты переходишь на будь-який рабочий контракт, и остаешься. А как ты это будешь делать, уже их не особо интересует. То есть, получилось, молодец. В принципе, варианты есть. То есть можно пройти собеседование там на английском. Кажут, что это не так, чтобы очень сложно, но ну, типа есть моменты свои. Чтобы это получить, тебе нужно сдать экзамен. И именно параграф параграф. Рабочий или же блок Тебе надо сдать экзамен скорее всего будет в этом в миграционке, то есть они подтвердят, что вот это действительно ривень один. опять же, для программиста он не особо как бы важен, если есть рабочий контракт. для профессий, которые в принципе там удаленно, тех, кто работают, ну говоря, не руками, у тех тоже в принципе варианты такие есть. все рабочие профессии инженерные, там электрики и прочие всем требуется как бы, мова. И они все говорят, что первый типа, первый крок до всего, в принципе, в Германии, это вот, треба знать мову. Ну, что, в принципе, логично, для карт и для всех остальных этих всех параграфов есть еще условия, что зарплата должна быть не ниже, a, не ниже какой-то определенной цифры. Для востребованных профессий это там 40, по-моему, 3 тысячи в год бруто. Это очень, в принципе, немного, тем более, ну, допустим, опять же, для профессий там кодеров или еще кого, это немного. Для всех профессий, допустим, рабочих каких-то, там больше, там, по-моему, что-то или 50 тысяч евро в год Бруто или чего-то еще. Но так или иначе язык треба знать. Через 180 дней ты станешь эм, налоговым резидентом Германии. То есть ты як если ты здесь находишься и работаешь, ты должен платить налог, насколько я понял. Но эти тетечки, они мне не сказали, мы не знаем. То есть для вот этих всех вещей ты обратись к налоговому э, консультанту. Возможно, он тебе скажет, э, как можно легализоваться как фрилансер. Это называется здесь фрайба-руфла. Но они сказали, мы такого не знаем. А, что касается остаться всем остальным. А что они мне сказали? Как только закончится 24-й параграф, все поедут домой. А все имеются в виду следующее. Все пенсионеры. Если они не на содержании например детей, и у них нету какого-нибудь типа воссоединения с семьей все неработающие тоже поедут резко до дома. Ну, или вообще куда-то переедут. Возможно, не домой, пожалуйста, вон, в Чехии, Польше или где-то еще нету таких правил. Также поедут домой все, кому за 45. То есть 45 и выше люди не успеют себе заработать пенсию. Пенсионный возраст здесь, по-моему, 67 а, а вот э, те, кто кому 45, они до, до 67 должны платить такие взносы в пенсионную систему, что, ну, короче говоря, денег таких не получают даже большинство немцев. Вот. И, короче говоря, э, как только закончится 24, ну, то есть статус заканчивается, все уезжают. Э, значит, если делать вывод, то самый простой вариант это найти здесь работодателя. Пока вот здесь живешь на 24-м параграфе, учишь язык резко, резко, быстро, мощно и еще здесь работодателя. Если он тебе, то есть взял тебя даже без диплома, то есть, ну, условно там, если ты архитектор или там, ну, архитектор, наверное, нет, это очень ответственная вещь. А, допустим, ну, допустим, тот же программист если тебя протестировали сказали, все окей, заходи, вот тебе контракт ты идешь просто в миграционку и меняешь параграф и все и работаешь при определенных условиях тебе возможно даже дадут блоккарт. но там тоже нужно знать немецкий это все, что касается немецкого через полгода через 180 там сколько-то дней ты становишься налоговым резидентом Германии и ты должен платить здесь налог так вот, я у них спрашиваю, если я буду работать удаленно, скажем, в Испании, а жить здесь, я должен платить налог или нет? И если да, то почему я не могу получить тогда рабочий параграф или что-то такое? Они не знают. Сказали, надо, блин, узнавать в каких-то других инстанциях, только где. Как сказали, мы тоже, но не знаем. Надо, короче, типа спрашивайте дальше, ищите дальше но в принципе я так понимаю такое э, явление существует это один из вариантов как бы здесь жить то есть отказываешься от всех выплат говоришь я нашел работу например и как бы у меня есть свой доход мне не нужны ваши там помощи и как бы живешь. Но только что касается налогов, непонятно. То есть платишь ты, но остаешься на 24-м, или ты просто платишь, потому что оплати, оплатите, пожалуйста, вот в кассу. Вот это вот неизвестно.